Ну что же, кино не будет, кинщик пьян, а будут танцы под баян. Дорогие друзья, кинотеатр на пляже, который весь сезон радовал гостей, закрывается на зимний период. Уже осень, скоро зима, и по весне, летом, в новом сезоне мы снова будем здесь, в этом кинотеатре, смотреть шикарные фильмы в высочайшем качестве, с отличным звуком и наслаждаться кинематографом прямо здесь, прямо на пляже, не выезжая никуда, ни в какие кинотеатры. Приглашаем!